2 недели назад было создано Министерство по курортам и туризму. Сегодня глава этого ведомства Автандил Гарский в гостях у нашей программы. На протяжении многих лет нам как мантру повторяли, что туризм и курорты могут стать локомотивом для нашей экономики. Вот я хотела бы, чтобы вы аргументированно либо подтвердили, либо опровергли вот такое утверждение. Я согласен с этим мнением. Туризм может стать локомотивом экономики по многим причинам. Потому что, прежде всего, хотим мы этого или не хотим, независимо от нашей воли, туристы к нам приезжать будут. Потому что кто-то хочет и отдохнуть, а кто-то хочет на этом зарабатывать. Роль государства только в одном – регулировать вот эти отношения. Потому что, как самый простой пример, вот возьмем ресурс озера Рица. Да. Все знают, что там какой низкий уровень сервиса, обслуживания и какие там цены. Но все равно туда люди едут смотреть на что? На озеро Рица. Но если государство это не будет регулировать, то количество туристов с каждым годом будет все меньше и меньше. Я не знаю, какие точные цифры, но очень большие суммы, очень большие объемы уходят на питание, которые к нам завозятся из-за рубежа. Например, я знаю цифру по мясу, по разным видам мясных изделий, которые поступают в Абхазию, до 5000 тонн. Это огромная сумма, которая к нам заходит из-за рубежа. Что происходит? Турист к нам приезжает, отдыхает у нас, платит деньги в виде путевок или наличными. Мы вывозим эти деньги, закупая продукты. Да, грубо говоря, на следующий день мы вымываем эти деньги обратно. По аналогии других стран, когда создают министерство и становятся приоритетным. Во-первых, во всех развивающихся странах создают министерство, именно министерство. Я могу перечислить ряд стран. Во-вторых, для чего это создается? Для того, чтобы совместно с другими структурами это министерство обеспечивало безопасность туриста. Рекламировала. Занималась, то есть масса... Да. И еще очень важный момент, чтобы упростить вот эти формальности на границе, которые существуют. Пограничные, таможенные формальности. Это очень важно. И еще много-много других моментов, которые регулирует министерство. Туризм – это так же, как и образование, здравоохранение, касается всего и всех. Вот если приезжает турист, его надо охранять обязательно, его надо обеспечить водой, светом, медициной и так далее, и так далее. Очень много таких важных моментов. Сколько туристов должно приехать, заехать в Абхазию, посетить Абхазию для того, чтобы это стало выгодно стране? В нашей стране существуют вообще какие-то подсчеты по этому поводу? Я вам могу сказать, что вот все концепции, вообще концепции, это как и конституции, они пишутся, переписываются и откуда-то берутся. Но в каждой стране берутся свои расчеты, свои коэффициенты. Например, в нашей стране, с учетом того, что у нас по переписи 240 тысяч, коэффициент 1 к 3. То есть мы можем обслужить, я хочу подчеркнуть это слово, есть такое понятие обслужить и принять. Принять мы можем и больше, и 2 миллиона, и 3 миллиона, но обслужить мы можем ровно в 3 раза больше, чем население. То есть 750-800, до миллиона человек. Это в течение всего курортного сезона? Да, это всего курортного. Нет, это в течение года, но это наш курортный сезон длится, как вы знаете. Какой турист для нас более выгоден? Это турист, приезжающий на один день, да, вот эти однодневные маршруты, экскурсии, да, или все-таки туристы, которые приезжают в пансионаты, в дома отдыха? У нас 3 категории отдыхающих, как у нас принято говорить, 3 категории туристов. Это тот, который приезжает в объекты размещения, это пансионаты, гостиницы, дома отдыха. Второй турист – это
которые проезжают частным образом, или, как у нас говорят, дикарями, и экскурсанты, которые приезжают нам на экскурсии на один день. Кто нам больше выгодны? Естественно, те, которые приезжают к нам по путевкам в объекты размещения. Их вот по тем данным, которые у нас есть, отдохнуло 130 тысяч. 130 тысяч. Это коечный фонд около 14 тысяч, то есть мест. И вот по налоговым платежам они оставили стране 185 миллионов рублей. А если мы будем сравнивать, допустим, с туристами-однодневками, насколько это меньше? Однодневные туристы – это экскурсанты, которые в основном приезжают посетить Рицинское ущелье, Новый Афон. Они приезжают на один день. Естественно, это билеты, стоимость билета в первом случае это 350 рублей, в Новом Афоне это 500 рублей. Плюс, что они могут потратить в течение дня. Поэтому больше всего это нам надо развивать гостиничный бизнес, где, по моим подсчетам, 20% туристов, отдыхающих в объектах размещения, дают 80% результата. А какой гостиничный бизнес в этом случае нам удобнее развивать? Государственный или частный? Нет, конечно, нет. Во всем мире мы же живем в рыночной системе отношений, другими словами, в условиях капитализма, только уровень другой. Во всем мире государство вкладывает деньги не в туризм, а вкладывает в инфраструктуру. То есть это вода, свет, парки, дороги, канализация и так далее, и так далее. А вот частный бизнес вкладывает деньги в туризм. То есть надо дать дорогу частному бизнесу, зеленый свет. Чтобы это означает, что мы будем избавляться от объектов курортных, которые принадлежат государству, или не означает? Есть же какие-то объекты, которые на сегодняшний день, допустим, тот же курорт Пицунда, он принадлежит государству. Да. От него надо избавляться, передавать его частникам, или каким-то образом все-таки закреплять его? Да, я думаю, что это вопрос, который решают прежде всего эксперты и специалисты. Этот вопрос не такой простой, но прежде всего, естественно, его нужно реставрировать, потому что еще 10 лет и вообще не только курорт Пицунда, и многие другие объекты развалятся. Нужен инвестор, который вложит средства, потому что государству это не по плечу. Вот какие действия будет предпринимать ваше министерство для того, чтобы Абхазию посещали не только российские туристы, а как бы проявляли к ней интерес? Может быть, те же поляки, которые раньше очень любили Абхазию, немцы и так далее? Это было бы замечательно, конечно. Знаете, я сейчас недавно смотрел карту мира. Мы же живем в условиях страшнейшего мирового экономического кризиса. К нам в ближайшие 10-15 лет никто не приедет, кроме российского туриста. Что важнее, принять 1,5 миллиона туристов, которые у нас останутся на 5 дней, там умножить на энное количество рублей, скажем, 1000 рублей образно, это будет составлять 7 в оборот страны, даст 7,5 миллиарда рублей. Или что лучше, если у нас будет 800 тысяч человек, но они у нас будут отдыхать 15 дней. А это даст уже в 2 раза больше, 12 миллиардов рублей. Смысл понятен, да? Самая главная задача – это
зависит от нас. Вот именно эта формула. То есть нам чтобы важно турист не побольше, остался надольше. Да. Надольше. Вот самое главное. Но для этого мы должны улыбнуться ему несколько раз. Да. Хорошо, на этой хорошей ноте, я думаю, что ваше министерство научит людей, которые работают в этой отрасли, улыбаться. И на этой доброй ноте пожелаем всем доброго вечера. Да, спасибо большое.